блядь. Alright, don't look. Keep your eyes down. Keep your eyes down. Car scratching. Oh. Whoa, oh. That was him. Shut up. Oh. Too weird. Damn it. See, he passed me. No, I just... Пример сына половчанки. Он выгнал, он правда не убил их. Вообще наши князья были приличные люди в том отношении, что друг друга не убивали. Нихуя себе. Блядь. ФСБ предлагает запретить широкий доступ к информации о владельцах недвижимости. Такие данные должны быть доступны только госорганам. В документе указывается, что случай... Твою мать, бля. Бабушка Тома звонит детям, и все, больше никто. Ой, блядь, стой, ёб твою мать. Тихо, тормози, аварийки. Ебать мой хуй, ёб твою мать. Все-таки мы это увидели.